В начале 90-х, когда Марина жила в Грузии, с ее мужем случилось несчастье, и она осталась с 2 маленькими детьми на руках, испытывая большие жизненные трудности. Положение в стране было настолько тяжелым, что хлеб в то время продавали по талонам. За этим самым главным продуктом люди выстраивались в длинные очереди. Зачастую занимали их с вечера, и многие стойко ждали всю ночь, чтобы утром успеть отовариться. В их дворе стала крутиться потерявшаяся или выброшенная кем-то взрослая, крупная, но очень худая овчарка. Это было в то время привычным явлением. Животные голодали так же, как и люди, стремясь выжить. Прибилась большая немка здесь потому, что ее постоянно подкармливала одинокая, молчаливая, седовласая женщина по имени Анна, жившая в их подъезде. Умная собака, понимая свое бесправное положение, вела себя очень скромно и достойно, не причиняя окружающим никаких хлопот и неудобств. Она просто тихо сидела где-то в сторонке и терпеливо ждала свою кормилицу. Марина про себя все же осуждала Анну за то, что она кормит какую-то там собаку, когда с продуктами дела обстояли так плохо. Жильцы во дворе стали недовольно ворчать. И мне нравилось такое соседство с бродягой. В конце концов, Анна забрала собаку к себе домой, назвав Даной. Она стала водить ее гулять на поводке, как и положено ходить по улицам города хозяйской собаки. Немка заметно поправилась и похорошела. Думая о том, сколько же ест такая здоровенная собака, Марина считала свою соседку по подъезду очень странной женщиной не от мира. Впрочем, все остальные обитатели их дома и соседних домов в открытую обсуждали поступок ненормальной с их точки зрения собачницы, забравшей домой бродячую псину и отдававшей ей свой хлеб. Однажды, когда только начало рассветать, Марина закрыла на замок спящих малышей, чтобы успеть к занятой с вечера очереди за хлебом, которую охраняла женщина из соседнего дома. Она рассчитывала быть одной из первых за еще теплым хлебом и вернуться домой часов в 8 перед тем, как проснутся ее дети. Выйдя во двор, она было направилась по направлению к магазину, но не успела сделать и десятка шагов, как к ней подошла неизвестно откуда взявшаяся довольно крупная рыжая собака. По всему было видно, что настроена она враждебно. Двор был пуст, не было видно ни одного человека. Вслед за рыжим псом остолбеневшую от ужаса женщину постепенно начала окружать целая стая злобно рычащих, оголодавших собак, надеющихся получить хоть что-то съестное. Их было с добрый десяток. Голод гнал их к людям. У Марины была только пустая сумка с кошельком, в котором лежали последние деньги и талоны на хлеб, да носовой платок в кармане кофты. Бросить злым псам было совсем нечего. Женщина, приготовившись к самому худшему, крепко прижала к груди сумку, зажмурила глаза, молясь про себя о спасении и оставленных под замком детях. Сейчас собаки расправятся с ней и обрекут ее детей на голодную смерть. Вдруг громко хлопнула дверь их подъезда. Марина увидела ту самую женщину с ее большой, подобранной на улице овчаркой на поводке. «Стой на месте! Не двигайся!» — крикнула ей Анна и, не спуская сильную питомицу с поводка, подошла к Марине. Дана разогнала собак. Они разбежались, предпочитая не связываться даже кучей с грозной овчаркой, приготовившейся стоять насмерть, защищая человека. Марине стало очень стыдно, ведь она осуждала эту женщину за ее доброту, за то, что не осталась равнодушной к погибающей овчарке, которая сейчас спасла жизнь ей, а значит, ее детям. Если бы с ней, матерью, что-то случилось, 2 ее малыша просто пропали бы в такое тяжелое время. Она, плача, благодарила эту женщину и, забыв о страхе перед большими собаками, обняла свою четвероногую защитницу. Анна с овчаркой проводили ее до магазина, и через пару часов Марина, живая и здоровая, вернулась с хлебом к своим продолжающим спать спокойным сном детям. На следующий день, вечером, в дверь ее квартиры тихонечко постучали. Света, как всегда, не было, электричество давали строго по часам. Было темно, Марина боялась открывать дверь, но стук повторился. Она зажгла свечу, которую очень строго экономила, и вышла в коридор. «Кто там? Марина? Не бойся, это я, Анна. Открой», помедлив, открыла. На пороге стояла Анна, рядом с ней сидела Дана.
Мне кукурузу из деревни привезли. Это тебе свари детям кашу?» Она положила на пол сверток с тяжелыми початками. «И вот еще детям». Женщина протянула ей горстку карамелек, вложив в ладонь. Марина с трудом выдавила из себя слова благодарности. Нахлынувшие слезы сдавили горло и не давали ей говорить. Анна с овчаркой ушли, а она еще долго стояла и плакала, сжимая в руке подаренные конфеты. Через 1,5 года ей посчастливилось уехать с детьми в родную Самару, где она вышла замуж за своего бывшего и довольно преуспевшего одноклассника. Выбравшись из нужды, Марина собрала Анне 2 посылки, положив в одну конфеты, печенье, воблу и красивый теплый платок, а в другую новый кожаный ошейник и пакет корма для Даны. В ответ она получила конверт. В нем лежал листок бумаги, на котором было написано «Спасибо. Будь счастлива». Анна и Дана, и ниже красовался отпечаток крупной собачьей лапы. Овчарка Дана и осуждаемая ею когда-то женщина, она спасли ее и на всю жизнь научили одной очень важной истине: не судите и не будете судимы.